всем, кто пришел на вебинарчик. Сейчас минуточку ждем и, наверное, начинаем уже ровно по моим часам. Так, ну все, давайте тогда начнем. Те, кто подойдут, присоединятся к нам. А я начну. Меня зовут Костерина Екатерина. Кто знает, кто не знает. Вот. Я менеджер 15%. Сегодня немного совсем времени займет наш вебинар. Я расскажу о том, как здесь в компании Oriflame можно зарабатывать, при этом не ходить с каталогами, не продавать продукцию, да, а просто рекомендовать бизнес и зарабатывать хорошие большие деньги. Итак, я пришла в эту компанию чуть больше года назад. На самом деле я абсолютно не знала, как здесь можно заработать. Я знала о компании, я знала продукт, им пользуются родители тогда раньше, бабушки, дедушки. Вот, но я абсолютно не знала, что такое зарабатывать с Oriflame. Вот. И когда я пришла, познакомилась с презентацией, что очень классно, вот, открыла, так сказать, для себя огромный горизонт. Значит, Oriflame. Ну, во-первых, это крупная компания, это шведский гигант, 50 лет на рынке. То есть это говорит о том, что компания стабильная, что компания пережила очень много-много всего, вот, и держится до сих пор, и это круто. Дальше сотрудничает она вот здесь 62 страны мира, то есть с таким количеством стран она сотрудничает. Я думаю, это не предел, она будет сотрудничать с ним с еще большим количеством стран. Дело времени, как говорится. Вот, 10 тысяч ИП по России, и я думаю, это немножечко такие год-два данные взяты назад. Вот, поэтому, наверное, я думаю, что сейчас намного больше ИП на самом деле. Ну и, конечно же, огромные товарообороты в этой компании. Итак, как же все-таки компания, мы сотрудничаем с компанией. Смотрите, есть традиционный бизнес и сетевой бизнес. То есть мы сотрудничаем именно по теме сетевого бизнеса. Взяла традиционный бизнес как сравнение. Можно вообще вот прям разглядеть. Если мы продукт получаем, вот, например, в магазине стоит у нас на полочках продукт, посмотрите, сколько всего он проходит, то есть с завода, крупный опыт, средний опыт, мелкий опыт, и доходит до потребителя. Пока он этот путь идет, происходит наценка, и продукт, не стоимость получается, не полная стоимость, не такая, какая реально на самом деле продукт, намного накрученная. Вот. И в сетевом бизнесе мы продукт получаем уже с завода потребителю или менеджеру, консультанту. То есть напрямую мы получаем продукт. И это очень важно. Это, во-первых, качество, а во-вторых, нету никаких наценок, мы получаем продукт по цене, соотношение цены и качества. Вот. Это важно. Это первое. И второе еще очень важно, тоже сравнение такое скажу. В традиционном бизнесе мы начинаем все с нуля. То есть мы приходим, если нам, например, тот же самый интернет-магазин нужно открыть,
нам нужно решать проблему с рекламой, нам нужно где-то брать продукт, то есть начинаем вообще абсолютно все с нуля. Здесь же у нас готовое, то есть крупная, шикарная компания Oriflame, которая производит классный продукт, есть заводы, есть доставка, есть абсолютно все. И нам нужно просто развивать команды, приглашать людей и тем самым организовывать товарооборот. Тем самым мы работаем, да, и компания нам за созданный товарооборот платит деньги. Итак, вот здесь можете на слайде посмотреть 4 направления, да, сотрудничества с компанией Oriflame. Вот, можно быть покупателем, консультантом, менеджером, но я вам расскажу сейчас о том, вот именно что же делает предприниматель. Ведь именно вот предприниматель здесь, не продавая, зарабатывает реально большие деньги. Итак, первый этап развития бизнеса. Когда мы сюда приходим, я думаю, все были новичками, да, все проходили этап вот вводного обучения. Нам важно ознакомиться с презентацией бизнеса. Нам ее предоставляют вышестоящие спонсоры. То есть мы проходим обучение абсолютно бесплатно, предоставляем плюс еще и сопровождение. После этого, то есть первый шаг, когда мы обучились, нам нужно просто поменять магазин. Привычный для нас магазин. Что это такое? Все мы с вами моемся, все мы с вами пользуемся продуктами по уходу за собой. Вот, извиняюсь. И покупаем шампуни, гели, зубные пасты, зубные щетки, крем для рук, крем для лица и куча всего. То есть у каждого этот список свой. Вот. У кого-то больше, конечно, у кого-то меньше, но он обязательно у каждого свой, и он есть. То есть если спросить у любого человека, ты моешься, он, конечно же, ответит «да». Вот, исключений нет абсолютно. И что происходит дальше? Когда мы приходим сюда, нам с точки зрения просто потребителя выгодно покупать здесь у себя. Нам компания предоставляет скидку 20%, вот, плюс еще свои акции в каталоге и так далее. И у нас получается, что скидка аж до 80%. Плюс еще растет наша объемная скидка. То есть нам просто потребителям выгодно здесь приобретать, так как мы еще и продукт с заводом получаем. Но также и как с точки зрения предпринимателя. Потому что, ну, если логически помыслить, то, конечно же, мы пойдем в свой магазин, а не в магазин конкурентов и будем оставлять там денежки. Зачем, когда можно пойти вот к себе в магазин и себе же улучшить, так сказать, свое новое дело. Вот, поэтому нам в любом случае выгодно. Вот в среднем на себя человек тратит в месяц 1000 рублей по уходу. А если взять всю семью, там, например, я, там, сестра, брат, мама, тетя, не знаю, у кого-то семья больше, у кого-то меньше, но в итоге у всех есть хотя бы семья. Вот. Поэтому мы все моемся, и поэтому на семью примерно 6-8 тысяч на уход в месяц. То есть вот таким образом мы, когда сюда приходим, первый шаг просто поменять магазин. Все. Это очень просто, да, поменять для себя и поменять для своей семьи. Дальше, вот мы сделали первый шаг, сменили магазин, пользуемся, пробуем наш продукт. И что же мы делаем дальше? Мы начинаем работать. Работать через интернет, вот, за своим любимым ноутбуком, за своим любимым телефоном. Это сейчас очень классно, потому что техника, она усовершенствуется постоянно, совершенствуется, и нам все легче и легче, и лучше работать. Вот. И что же мы делаем? Мы приглашаем других людей. То есть сетевой маркетинг – это мы как бы
Рекомендуем, вот, забыла слово. Мы рекомендуем бизнес людям и предлагаем уже не баночку с кремом покупать, а предлагаем заработок, компания Oriflame. Вот, то есть мы не спамим, не отправляем там какие-то странные сообщения, мы очень грамотно и профессионально проводим собеседование с партнерами, будущими, так сказать, вот, и конкретно уже рассказываем им просто презентацию бизнеса. Есть люди, которых интересует, а есть люди, которых не интересует. Так вот, те люди, которых не интересует совершенно развивать с нами бизнес, то мы их не трогаем. Ну, либо отрабатываем возражения, потому что можно с человеком пообщаться, вот, и, возможно, показать ему другую сторону нашей работы. Потому что не все знают, как сейчас можно реально круто работать и зарабатывать в компании Oriflame. Вот. И, ну, конечно же, есть люди, которые ни в какую не хотят работать, мы их просто не трогаем, они идут, наверное, скорее всего, на наемную работу. Вот. Те люди, которые согласны с нами сотрудничать, развиваться, которые хотят столько зарабатывать, они, конечно же, остаются. И наша задача просто информацию им давать, конечно же, сопровождать и помогать, особенно на начальном этапе. Вот. И приведу такой простой пример, но он очень прям такой показательный. Это 10 на 10. То есть, к примеру, когда мы прошли вводное обучение, поменяли магазин, это такие первые шаги. Дальше мы приглашаем людей и, к примеру, на начальном этапе пригласили 10 человек. 10 наших классных партнеров нашли среди разного количества людей, вот, и научили их. Они очень амбициозные, они классные, проявляют лидерские качества. Вот. То есть мы организовали тем самым товарооборот. Он еще небольшой, да, всего 10 человек в нашей команде, но товарооборот уже есть. Вот. Что происходит дальше? Эти 10 человек поменяли магазины, пошли тоже работать. Они зарабатывать пришли сюда. Соответственно, они пригласили еще по 10 человек. И что получается? У нас в команде уже 100 человек. Это примерно золотой директор. То есть, зная маркетинг-план, можно, конечно, все посчитать. Вот. Но это такой прям наглядный реально пример. И я привожу его всегда, потому что иногда у людей возникает такой вопрос. Откуда же взяться вот такой огромной команде? То есть система достаточно простая, если понять. Да? Так как эти 10 человек тоже пойдут создавать свои команды, а под ними тоже еще организуются 10. И вот вам команда и больше 50 человек, и 100 человек, и 200, и 300. И вот тем самым создаются в компании товарооборот. То есть просто каждый партнер меняет магазин и развивает свои команды. Организовывается огромный товарооборот. Вот. Дальше, когда мы на стадии, например, давайте возьмем 10 человек, мы пригласили, да, у нас небольшой товарооборот. Эти 10 человек пошли развивать свои команды, да, пока что у них там у кого-то по 3 человека еще только нашлось, у кого-то по 5, да, то есть в вашей структуре всего где-то 45-50 человек, это уже уровень директора. То есть здесь вы уже научились зарабатывать 35-40 тысяч, ну, где-то так. То есть вот, это начинается второй этап, когда вы уже учите реально зарабатывать также своих партнеров. Вот. С этого момента вот вы зарабатываете, давайте возьмем 40 тысяч. И с этого момента у нас под нами, точнее, люди еще немного зарабатывают, да, но уже тоже имеют какие-то уровни. И наша задача также им помочь. Помогаем, да, зарабатываем, выходим на уровень еще больше, зарабатываем больше, соответственно, наши партнеры зарабатывают. То есть компания обязательно нам платит за то, что мы учим зарабатывать. Вот. Мы не просто приводим сюда людей, чтобы они делали заказы и все. Некоторые так понимают из новых партнеров. Нет.
Все приходим сюда зарабатывать, все приходим сюда за деньгами. Вот, и что же делаем? Прям вот конкретно, пошагово. Я уже рассказала на начальном этапе, что мы организовываем товарооборот личный, путем просто смены своего магазина. Нам это выгодно, нашей семье круто, они пользуются классным продуктом, мы тоже, и ничего вообще не вкладываем. Следующее обязательно и очень важно – это обучаться, ходить на вебинары, ходить на все планерки, потому что в один прекрасный момент мы должны включиться и учить уже своих партнеров. Поэтому это важный очень шаг. Обучение мы должны всегда делать. То есть проходить и делать сами тоже обучение, то есть обязательно. Оно всегда, и что самое крутое в нашей команде, оно абсолютно бесплатно. И рекрутируем. Это третий шаг, очень важный, то, что мы делаем. Рекрутируем и создаем свои классные большие команды. Вот, помогаем обязательно своим партнерам создавать тоже свои крутые команды, и при этом все зарабатываем. И вот здесь хотела все-таки сравнить с работой по найму. Очень прям так наглядно получается. Сетевой маркетинг, вот наши, да, делать в данном случае с компанией Oriflame. Вот здесь вот наемная работа и рядышком, можно сказать, сетевой маркетинг. У наемной работы что? Потолок. То есть вот, ну, к примеру, на картинке, да, 30 тысяч рублей. У кого-то там больше, неважно. Но на любой наемной работе есть потолок заработка. Все, выше него не прыгнешь. Вот он потолок. И дальше зарплата наша прыгает. То вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Вот. Такая не очень классная перспектива. И вот здесь рядышком можно сравнить, например, с нашей компанией Oriflame, да, мы все время увеличиваем наш доход, и мы можем только вот здесь вот на уровне оставаться и все, да, но посмотрите, нету вниз вот этой стрелочки, то есть если реально работать, не сидеть, конечно, и не ждать, пока за нас все сделают и построят структуру, то вот, можно подниматься дальше, да, мы поднимаемся выше, удерживаем уровни еще, поднимаемся еще выше, то есть здесь нет потолка, и заработать можно сколько угодно, 100 тысяч, 200 тысяч, 300 тысяч, вот сколько захочешь вообще, предела нет. Вот, это важно. Я рассказала прям такую суть, прям вообще суть, такую коротенькую, а все остальное уже как строятся там конкретно уже цифры, уровни, это, конечно же, все в команде у своих партнеров, да, конкретно узнаем. И еще хотела с вами тоже поделиться. Вот на слайде вы видите наших величайших, так сказать, людей, которые добились огромного успеха. Вот. И такой совет. Всегда слушать и обращаться к тем людям, которые добились успеха, будь то в сетевом маркетинге, ну или даже не в сетевом, просто обращаться к людям, которые реально добились чего-то. Мы на начальном этапе как действуем? Мы приходим, узнаем и бежим куда? Подружкам, к родителям, к обычным людям, кто кому совершенно за советом. А что это такое? Но прежде чем пойти к этим людям, задайте себе вопрос. Вот, а эти люди добились успеха в этом? Ну или вообще, как они живут? Они добились успеха? Если ваш ответ нет, то, ну, соответственно, вы сами понимаете, что не нужно бежать к ним, да, за советом. Обязательно обращаемся к тем, кто добился огромных успехов, и чем выше, тем лучше. Их опыт, он большой, огромный, многогранный. И, конечно же, мы учимся у тех, вот, у кого он есть все-таки. А те, кто не добился, те потом, ну, либо будут с вами, придут к вам, когда увидят ваши успехи, ну, либо будут также сидеть и работать, и ничего не менять в своей жизни. Вот.
такая коротенькая презентация работы. Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте, я отвечу. Вот. А так, в принципе, суть работы я вам рассказала. Есть у вас какие-то вопросы? Хорошо, Оля, вижу. Спасибо, спасибо большое. Я прям вот кратенько, как это все на пальцах у нас происходит, вот, а подробно уже на специальных планерках, на специальных вебинарах, где обо всем будут рассказывать. Спасибо большое за внимание. Всем пока, увидимся в чатах.